Всем привет! Наконец-то немножко спала жара, и я получил свою долгожданную посылку, а именно экшн камеру. Из Китая я заказывал с сайта TinyDeal. Ссылка будет в описании. Собственно, настало время сделать обзор на эту камеру. Скажу, что чем она примечательна. Это водонепроницаемый корпус, запись Full HD. В общем-то, давайте посмотрим, что же внутри у нас имеется. Так, пока открываю коробку, скажу, что комплект поставки очень большой. И всякие различные крепления. И если кто думал, кто мог подумать, что это всего лишь какой-нибудь там китайский видеорегистратор, хочу вас огорчить, это не так, потому что видеорегистраторы, во-первых, используются именно только в машине. Поснимать что-то под водой, что-то как-то закрепить там, допустим, на мотоцикле, или не представится возможным, поэтому данная модель, то есть все-таки это экшн камера, которая позволяет снимать в различных динамичных условиях, на велосипеде, на мотоцикле, борде, на серфе, то есть на сноуборде. Это применение массы, и поэтому всякие различные крепления есть. Я даже не знаю некоторые для чего они нужны, и будем разбираться в этом. Так, все ли я достал? Кажется, еще вот. Все. Подвигаем коробку в сторону. В комплект поставки входит кабель для выхода на телевизор с тюльпанами, вот такой вот, USB кабель, соответственно, для подключения к компьютеру. Дальше крепление, но судя по всему оно предназначено для монтажа на шлем, то есть сюда на эти вот ножки она защелкивается, то есть таким вот методом, и можно уже в дальнейшем, вот здесь вот есть прорези, то есть на них можно будет закреплять, но с этим я еще буду разбираться. Собственно, зарядное устройство с мини-USB. Вот это вот присоска для крепления в автомобиле, там на стекло или там на торпеду, то есть в качестве видеорегистратора можно использовать. Крепление, сейчас достану из пакетика, крепление на руль, вот оно, то есть выполнено достаточно надежно. Тут все прорезиненные такие прокладочки. Сам корпус металлический, то есть достаточно увесистый. Здесь тоже прокладочки есть. Вот. Дальше есть вот такие какие-то застежки. Вот. Есть резиновая лента, тоже она, мне кажется, для крепления либо на шлем как-то, либо на руку, возможно, не знаю. Такая вот железная площадка с резиновой тоже. Тут область есть. Значит, что вот автомобильное зарядное устройство. Вот. Дальше внешний микрофон. То есть имеется внешний микрофон. Пока я его еще не проверял. Дальше есть HDMI кабель в комплекте. Вот. Тут, то есть полноценный HDMI, здесь мини HDMI. Ну и здесь какие-то еще непонятные на двухсторонний скотч какие-то площадки тоже, но они мягкие. Пока еще не понял, для чего они нужны. В описании в книжке, вот в самом мануале. Мануал, кстати, на английском. В общем, все можно, в принципе, разобрать, перевести. Вот, в общем,
какие тут причиндалы есть, все написано. Ну и в общем, как бы крепление тоже описано, как что монтировать. Ну и собственно сама камера, сейчас я ее достану. Вот сама камера. То есть написано Extreme Cam, ну ладно, китайцам можно простить это. Собственно, что примечательно для этой камеры, то есть на ощупь это прорезиненный корпус Soft Touch, соответственно кнопочки, элементы управления сверху и на задней части, то есть где сам экран. Вот. Далее что? Вот то есть сам объектив камеры. Вот. Снизу крепление винтовое. Здесь динамик для прослушивания роликов. Это микрофон. Ну, в общем, элементы управления вот на этой части, они довольно-таки тугие. То есть я не знаю, для чего это сделано. Ну, возможно, для большей надежности. То есть, как я уже говорил, камера водонепроницаемая. То есть даже видны следы от герметика. Но пока еще не проверял ее герметичные свойства. Если вот отодвинуть эту вот защелочку, мы разблокируем экран. То есть на этой части за экраном выход на телевизор, как я уже говорил, кабель в комплекте идет на внешний микрофон. Собственно, батарейка у нас вот здесь находится, все на защелочках. Батарейка, скажу, заявлена 1800 мАч, но я сомневаюсь, потому что вес у него достаточно легкий и, наверное, все-таки реальная емкость здесь, наверное, 800, вот так вот. Ну, это китайцы, то есть они иногда преувеличивают свои возможности. Ну, слот для SD-карты, для полноценной, соответственно, у меня не было такой, и я использовал переходничок на SD-карту с microSD, разъем HDMI и USB. Собственно, вот хотел сказать насчет вот этого вот шлейфа, он закрыт таким вот пластиковым кожухом. То есть, если тут, наверное, не увидеть, то есть от перегибания это, наверное, спасает. И, наверное, это предусмотрено, что открывать и закрывать придется экран довольно-таки часто. По функциональным возможностям, то есть камера снимает Full HD 1080. Режимы съемки у нее такие, что в настройках можно поставить 1920 на 1080 при 30 кадрах, 1440 на 1080 при 25 кадрах, 720p он пишет на 60, 50, 30 и 25 кадрах. То есть достаточно большие возможности у этой камеры. В принципе, качество съемки хорошее, не идеально, но хорошее. Удобно держать, это тоже плюс несомненный. Будут еще видео, которые как раз покажут, как камера снимает при движении, при динамической съемке. Собственно, для чего ее и стоит покупать. На этом обзор закончен. Будут вопросы, пишите в комментариях, ставьте лайк и ждите следующих видео.